Наверное, это самое необычное варенье, которое я только ел. Ну и второе варенье, ну, может быть, не второе, ладно. Второе вот дома варенье, которое я готовил. Короче, на полкилограмма сахара, пол-литра воды, или может быть чуть больше, там не помню. Сироп вскипятил. И мелкими кубиками нарезаны, ну относительно мелкими, морковь, свекла и тыква. Как только это закипело, при 240 градусах варил минут, наверное, 10, постоянно перемешивая, а потом еще, внимание, 6 часов вываривал, 6 часов, 6 вываривал при температуре 60 градусов. Ну вкусно, ну вкусно. Очень вкусно.